Привет, друзья! Сегодня Германия обсуждает решения, которые могут изменить многое. За один день новые пенсионные правила, изменения в выплатах Бюргергельд, борьба с теневой занятостью, будущее дешевого транспортного билета Deutschland Ticket и необычные полномочия для медсестер. На этом фоне значительное снижение промышленного производства, перерасчет зарплат стоматологов и экономические прогнозы, от которых зависят рабочие места. Что именно стоит за этими новостями, как они связаны между собой и чего ждать дальше, разберем все по порядку. Оставайтесь с нами, подписывайтесь, чтобы быть в курсе событий, которые касаются каждого. Итак, в Берлине прошло неожиданное и необычно насыщенное для летнего времени заседание правительства Фридриха Мерца. Несмотря на парламентские каникулы, кабинет одобрил почти 20 законопроектов, которые теперь могут быть рассмотрены в Бундестаге и Бундесрате. По словам председателя правительства, это рекордное число решений за текущий срок полномочий. Заседание с масштабной повесткой провел канцлер Фридрих Мерц, хотя изначально планировал быть в отпуске. Причина спешки – это установленные сроки, чтобы законы успели обсудить уже в сентябре. Одним из ключевых стал проект реформы пенсий. Планируется сохранить так называемую планку пенсий на уровне 48% от среднего заработка, чтобы обеспечить более высокие выплаты, чем без изменений. С 2027 года родителям детей, рожденным до 1992 года, также будут учитывать 3 года воспитательного стажа вместо нынешних 2,5. Реализация обойдется в миллиарды из бюджета, при этом с 2027 года пенсионный взнос, внимание, вырастет с 18,6% до 18,8%, что затронет и работников, и работодателей. И это еще не все. Правительство уже одобрило планы по отмене для граждан и бизнеса расходов на оплату газовых хранилищ. По словам министра экономики Катерины Райхи, это позволит сэкономить около 3,4 миллиарда евро. Для 7 из 4 человек экономия составит примерно от 30 до 60 евро в год в зависимости от потребления. В будущем затраты на хранение газа возьмет на себя именно федеральный бюджет. Сейчас эта надбавка составляет около 2,4% цены на газ для домохозяйств и около 5% для крупных потребителей. Обсуждалась и судьба единого общенационального билета для регионального транспорта Deutschland Ticket. В 2026 году федеральный бюджет снова готов выделить 1,5 миллиарда евро на его финансирование, однако регионы считают, что этих средств недостаточно для сдерживания цен. Напомню, что сейчас и федеральный центр земли тратят по 1,5 миллиарда евро в год, чтобы компенсировать транспортным компаниям снижение доходов. Билетом Deutschland Ticket пользуются, внимание, около 14 миллионов человек. Он действует по всей стране в региональном и пригородном сообщении. В начале года стоимость Deutschland Ticket уже выросла с 49 до 58 евро в месяц. И еще изменения, которые вызывают обеспокоенность у нового кабинета канцлера Мерца. Власти планируют сделать профессию медсестер и санитаров более привлекательной. Для этого им хотят дать больше полномочий в уходе за пациентами. В будущем они смогут, например, самостоятельно обрабатывать раны и лечить диабет. Это задачи, которые сейчас разрешены только врачам. Кроме того, планируется сократить для них количество бумажной работы, чтобы у них оставалось больше времени на самих пациентов. И еще, в рамках мер по сокращению теневой занятости и противодействию отмыванию денег под особое внимание попадут парикмахерские, косметические и маникюрные салоны. Сотрудников обяжут всегда иметь при себе удостоверение личности, как это уже действует в строительстве и общепите. Финансовый контроль за соблюдением трудового законодательства получит больше возможностей для предотвращения серьезных нарушений в экономической сфере и организованных противоправных действиях. Будет также улучшена цифровая связь и обмен данными между ведомствами. Также инспекции смогут самостоятельно наказывать за случаи мошенничества, не перегружая суды. А дальше важные новости, которые также были приняты на внеочередном заседании Кабинета министров во главе с Фридрихом Мерцем. В Германии планируют изменить правила хранения финансовых документов, чтобы эффективнее выявлять крупные случаи налогового мошенничества. Банки, страховые компании, инвестиционные организации должны будут хранить свои бухгалтерские записи не 8, а 10 лет. При этом правительство не ожидает значительного роста бюрократии, так как большинство данных и так уже сохраняется в цифровом виде. Для остальных налогоплательщиков срок хранения остается прежним 8 лет.
Также одобрено новое тарифное законодательство, которое должно обеспечить работникам хорошие условия при выполнении крупных государственных заказов. Компании, получающие контракты от федеральных органов на сумму от 50 тысяч евро, обязаны будут платить сотрудникам по тарифным ставкам, включая праздничные выплаты, отпуски и положенные перерывы. Исключение сделано для закупок, связанных с вооруженными силами. Помимо этого, планируется упростить и ускорить процесс выдачи госзаказов, увеличив лимиты для прямых контрактов, чтобы быстрее направлять средства на ремонт и развитие инфраструктуры. И еще одна важная новость, вызывающая внимание. Канцлер Фридрих Мерц пообещал сократить расходы на Бюргергельд, основную социальную выплату для нуждающихся. При этом в правительственном соглашении Социал-демократическая партия Германии предусмотрела запасной ход, который может сохранить текущие льготы. Мерц уверяет, что реформа Бюргергельд позволит сэкономить миллиарды евро. Христианско-демократический союз выступает за усиление требований к получателям и сокращение привилегий, а контроль за расходами станет более строгий. Но Социал-демократическая партия Германии реагирует осторожно, обещая, что не допустит полного обнуления льгот и сохранит поддержку для семей и уязвимых групп. Критики сомневаются, что новая система будет действительно эффективной, ожидается, что реформа сможет устранить системное злоупотребление, но при этом сохранить человеческий подход к помощи. Спор о судьбе Бюргергельд становится символом борьбы между экономикой и сохранением социальной солидарности. А дальше экономические новости Германии. Промышленное производство в Германии в июне упало на 1,9% по сравнению с маем. Это самый резкий спад с начала пандемии и значимо выше ожиданий аналитиков, которые, напомню, прогнозировали снижение максимум на 0,5%. Объем выпуска промышленности, строительства и энергетики достиг самого низкого уровня с мая 2020 года. В период, когда производство испытывало резкое падение именно из-за кризиса. В мае после пересмотра статистики выяснилось, что по факту производство сократилось на 0,1%, а не выросло на 1,2%, как считалось ранее. Такая масштабная коррекция объясняется именно уточнениями в автомобильной отрасли. Особенно сильные потери внимания наблюдались в трех отраслях. Это машиностроение минус 5,3%, фармацевтики минус 11% и пищевой промышленности минус 6,3%. Единственным позитивным стал рост в энергогенерации плюс 3,1%, отчасти благодаря расширению производства электроэнергии из солнечных источников. За второй квартал производство упало на 1% по сравнению с первым кварталом, усугубляя общую экономическую ситуацию. Министерство экономики связывает спад с истечением эффектов предстоящих пошлин, когда компании ускорили производство в апреле, чтобы успеть до повышения тарифов. На этом фоне надежда на устойчивое восстановление промышленного сектора постепенно снижаются, отрасль остается без заметного роста и основания ожидать улучшения в ближайшие месяцы пока не видно. А теперь новость о зарплатах в Германии. Сегодня в обзоре, какие заработки стоматологов в Германии и почему они заметно различаются в зависимости от статуса занятости, стажа и региона. Для сотрудников, работающих в клиниках или общепрактикующих, медиана зарплата составляет, внимание, около 4300 евро в месяц бруто при 38-часовой рабочей неделе. Начало карьеры после ассистентского периода предполагает доход немного ниже, в районе 3500 евро, но при включении премии и доли от оборота в общую сумму он может составлять и до 5000 евро в месяц. Через десяток лет при наличии опыта и специализации годовая зарплата может достичь от 65 до 85 тысяч евро. В сельской местности эта цифра обычно чуть ниже, чем в крупных городах. Также специалисты с дополнительными квалификациями, например, ортодонты или имплантологи, зарабатывают от 45 до 115 тысяч евро в год. Собственники стоматологических практик получают значительно, конечно же, больше. Доход после покрытия расходов, налогов и отчислений составляет порядка 105 200 евро в год или около 8770 евро в месяц чистыми при среднем обороте около 633 тысяч евро в год. Но ситуация различается. Около четверти владельцев зарабатывают меньше 100 тысяч евро, а у 20% более 250 тысяч евро в год. При этом в западных регионах доходы намного выше, чем в восточных.
Таким образом, стоматология остается одной из перспективных медицинских профессий, сотрудники могут рассчитывать на солидный старт и рост с опытом, а владельцы практик на высокий доход, особенно при грамотном управлении и специализации. Если информация оказалась полезной, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и делитесь видео. Спасибо за просмотр.